По Суджі російські війська власними силами почали докомунізацію з пам'ятника Леніна. Вчора ФПВ-дрон прилетів сюди, саме зі сторони росіян. Там проходить лінія зараз фронту і повністю знищив пам'ятник. Эта война никому не нужна. Уже. Ни вашим, ни нашим. У нас, в принципе, Россия и Украина, это было все одно единое. Что ваши Советский братья Союз, и сестры гибнут, будут, что наши. А. У меня тут мать престарелая. Она не хочет бросать дом. И мы вот не думаем ни об эвакуации, ни о чем, так как... А я Старшее числа. поколение я не может сюда за своей женой. стены покинуть. И выехать я отсюда не смог, а теперь выехать просто не смогу, потому что машина разбита. И дома остались дети, мама, все. И вот мы с женой сейчас здесь вдвоем. И вот Вика по соседству, Вика со своей мамой тоже. Мама инвалид у Вики. И у меня жена инвалид. Обстрелы увеличили за последние вот, там, пару дней? Нет, нет. нет. наоборот уменьшили. уменьшились. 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 Печную воду кипятили а. на кострах, делали чай, кофе. Печную а. воду пили. В городе нет ну, этих колодцев каких-то. Угу. Все под дерево, будь ласка. FPV дрон. Ворона військова комендатура. Підключена вода вчора була, технічна вода забезпечена. Також забезпечуємо продуктами харчування бутильованою водою. Сьогоднішнього дня от і військові лікарі здійснюють прийом, видаються людям необхідні медикаменти, ліки. Український лікар все було. Не приходять. Сьогодні було 10-15 осіб, провели прийом, надали допомогу. А за вашими приблизними прикидками, скільки тут може бути людей? Я не можу цього знати. Системна робота, сьогодні перший день. А ви військовий медик? Чи? Я військовий медик. А були люди з пораненнями які Так, да, була жінка сьогодні з осколковим пораненням там. Ну, будем тут ликовать. я сделаю хирургическую обробку, раны почистился, завтра продолжится. Все. Сколько вам лет? 17. Эвакуации не было. Ну вообще никто не предлагал, но вы знали, что войска подходят? Не было. Ну? Вся администрация, она сразу уехала и все. Как минимум здесь. Мы не можем... Ну, скоро закончится бензин и не будет работать генератор, у нас не будет света, мы не сможем себе... Ну, делать чай, как минимум. Чай, кофе, все такое попить. Также нет обычной воды, самой обычной. Но ну, ну, нам уже войск подвезли. Войск. Да. Подвезли украинские войска, вот это все. Если бы узнали, что вас услышит Путин, да. что бы вы ему сказали? Что, чтобы, ну, чтобы закончилось это все, потому что ну, никому, кроме самого, самого правительства, не нужна эта территория. Объяснили всем, ребятам. Пожалуйста, сделайте нам коридоры, люди выйдут все отсюда. Куда-нибудь. Я приехал за мамой. У меня мама лежащая. А мама ваша где? Ну, она далеко отсюда. Приграничи вообще. Это вы тефтели, да, какие-то? Да, люди принесли мясо, вот делаем еду себе. У нас 67 человек. Нас не обижаю что я куда-то поеду и кто меня там ждет да никто, никто, не никто никуда я даже идет. Ну, не, ну я сама училась три года, но это уже Ну, практически было. все тут украинцы. Тут у нас родни там немерено, да, и у них. Что ну, нам делить-то? А кому заберут, охота войны? войны? Вы сами-то, вы такой это вопрос не тоже. -то. Ну, ну, вот не охота, но тем не менее ваша страна начала эту войну. Мы согласны. Вот. Мы пошли в чужой дом, все. Все этим сказано. А вот октябрь спереди? наступит, э, будет тяжко. Дожди пойдут, холод. Особенно в речку не залезешь за водой. Вы же понимаете? А, ну вы думали про эвакуацию до того, как сюда высово зашло? Э, не очень, прямо скажем. А почему? Ну, предпосылок не было для эвакуации после Второй мировой войны.